Почему 70% владельцев кошек считают, что их питомцы чувствуют, когда они болеют? Некоторые верят, что когда кошка ложится на вас или месит лапками определенное место, она может чувствовать развивающуюся там болезнь. Хотя это научно не доказано, многие владельцы домашних животных в этом абсолютно уверены. Так что в следующий раз, когда ваш пушистый друг будет особенно ласков, прислушайтесь к своим ощущениям. Возможно, это не просто проявление нежности. Как говорится, кот – это почти что домашний доктор, прямо как Айболит.